мы практически готовы пойти на все вопросы. На, это, на то, что вы предложите, раз и это так, не устраивает вас, будем говорить то, что у нас как выглядит, есть, как вы решение, потому что вы видели его, мы Давайте его сегодня вообще не снимаем. И да, раз... да, мы напишем в самопонимании и скажем, что вовсе мы не можем декоммунизацией заниматься, потому что все политические силы не принимают участие. Так, начинаем, да? Начинаем. Так, добрый день. Уважаемые депутаты, уважаемые предоставленные. Сегодня у нас должна была быть очередная сессия 6-го но, как я понимаю, из четырех депутатов прибыло 15. Два раза 15 депутатов. Ну, поэтому курума нет. Смысла открывать я не вижу. Я хочу поблагодарить тех депутатов, которые прибыли на сессию, за их активную позицию, за действительно сознание. Но те, которые не явились, я думаю, будем их можно вопрос? Предлагай. Если бы на газете просто написали газеты, Виталию Иванович. Можно вопрос? Депутаты, которые отсутствуют, знали повестку дня? Конечно. Значит, я так понимаю, что если знали повестку дня, то они умышленно уклоняются от рассмотрения этих вопросов? Или я не права? Как? Можно я скажу? Да, пожалуйста. Я извиняюсь, я конечно, вопрос. Вопрос в чем? Депутаты пришли? Им перед заседанием мы показали новую повестку дня, в которой появились вопросы непосредственно по исполкому, по структуре исполкома. Этот вопрос на проводживании ради не рассматривался, поэтому вызвала бурная, <coughs> была бурная реакция, и... но это неправильно. Я хочу сказать большое спасибо нашему депутату, который присутствует в зале, он даже не зарегистрировался. Але я не Але я вас врахував... Суспільство це... надасть оцінку вашим діям, самостійно, просто самим це бачите. Е, щодо сесії, я просто хочу виступити як голова комісії, чому я виступаю, тому що відбулося засідання постійної комісії міської ради і дуже слушне зауваження до того питання, що наголоджували на раді, деякі питання не проговорювали. Ці питання вони були під час засідання постійної комісії, але було спільне рішення підтримати ці питання, це три питання. Які винесені сьогодні на розгляд Ради, це питання про демонтаж зображення пам'ятників та пам'ятних знаків, що до символіки комуністичного тоталітарного режиму в місті Такма. Це питання про структуру виконавчих органів Ради і це питання про внесення змін до програми, яка потрібна фінансування, внести текстову частину програми, зміни, які дозволять фінансувати наш військовий комісаріат, який на даний... Час активно займається питаннями, які пов'язані з той же антитерористичною операцією, яка йдеться на Сході, з мобілізаційними процесами з приписом молодих воїнів. Але, на жаль, цього всього зробити нам сьогодні не вдасться. Я виходив, спілкувався зі своїми колегами, сам саме. Давайте так, є пропозиція, і ми, в принципі, як-то скоторговую проголосувати, тому що у нас залишилось вчасно. Пропозиція від третя. Ну давайте ми з ним. Я зараз вам этот проект подаватиму на обговорення. Давайте ми його снімем, де все. Так, давайте. Ну раз Я, все. ви, люди, хочете мудро уважаємо, що до суті обговорення питання про структуру нашої органів ради були призначено так, і пропонувало депутатам це питання або змінити по їх, по їх побажанням або зняти взагалі з досвіду, але депутати би, ну, категорично відмовлялися від того, тому ну, на мій розсуд, я вважаю, що це не, не було причиною саме такої, такої І Я бачу тільки два проєкти рішення, які залишаються, які депутати виявили небажання розв'язати. Ну, Мені особисто не зрозуміла позиція. Політичних партій, які називаються Демократичними силами, вони бажають розглядати питання, пов'язані з декомунізацією. На жаль, я не знаю, як треба, мабуть, прочитати устави цих партій, прочитати програму цих партій, про яка у них ідеологія в цих партіях. І я не думаю, що них комуністична ідеологія, вони так проти. Ми вчора збирались і було прийнято рішення прийняти участь в голосовании, в сессии, и, скажем так, рассматривать вопросы по демонтажу памятника. Mm -hmm. А сейчас получается, что... А сейчас получается, что они ушли. Нет, так... Ну, хорошо. Берете мэра, подставляете. А. Не хотите, это, препятствуете, Мы да? Так зайдите в зал и проголосуйте! Мы зайдите в зал и проголосуйте хотя бы за то, что нужно! Демократия. Это должны вы, согласно закону, если вы идете по демократии, да, по закону, если вы хотите, вы обязаны как депутат прийти на сессию, проголосовать или против, или, там, или внести изменения в повестку дня. Вы имеете на это право, но вы это не делаете. Вы просто блокируете. Извините, пожалуйста. Вы блокируете проведение сессии. А вопрос, не не вопрос не на самом деле. Вопрос съема памятников не демонтажа. Почему? Потому что вы не хотите людям, которые категорически осуждают этот закон о декоммунизации и все действия про переименование улиц, и съемку этих памятников, это пойдет чистый негатив. Если вы проголосуете за, это, э, за эти действия, ну, то весь этот негатив ляжет на вас. Вы боитесь этого, поэтому вы блокируете это создание Это мое место. Давайте припинимо поленику, давайте все ж таки будемо намагатися дійсно збирати якісь круглі столи, давайте приймати якісь політичні рішення, давайте не боятися відповідальність. Я об'являю все, ориеную, що закрито. І орієнтірович, що, думаю, на 18-та буду, нічого, забулося на суд. Я просто, э, ну, вы знаете, меня интересует э, не политика, а э, режим работы. 18 числа, это я к вам говорю, к тебе э, обращаюсь, у нас уже пошли комиссии по подготовке э, плана сессии на 20, 25 число. Э, в 10 часов 18 числа уже заседает э, комиссия Куцериба. Э, 2 часа Будет комиссия, комисія, э, которую вы. И поэтому, чтобы не было там потом каких-то кривотолков, я предлагаю, если на 18, то тогда хотя бы на 16 часов, потому что у нас э, времени для работы в комиссии по подготовке плановой сессии у нас просто не останется. И по большому счету, я хочу сказать следующее: что э, когда э, поднялся вопрос... Что на сегодня перенести, то э, э, Вадим, э, он так и предложил. Сергеевич, что, два раза? Что это раза, за в Что, он, э, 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 что два раза? Пять, мы, э, вот, соберемся 12 числа, а 18 спокойно пойдем по комиссии. Вот что мы 18 числа и вынесли эти вопросы. Это чтобы было понятно. То есть тут никаких подвохов, как там ребята рассказывали, их нет.